Ну, что, ребят, сказать. Причина вот в этой штуке была. Получается, вот эта обойма, она тут наружная пластиковая идет. И когда шток ходит у нас, получается, ну, вниз опускается стойка, вот эта обойма ходит и создает вот такой скрип. Вот здесь. Даже видно там, да, такие риски. То есть она должна быть мертвой стоять, а она просто туда-сюда ходит.